Так, все, коктейль молодости, коктейль похудения, здоровья и для печени готов. Смотрите ниже видео, состав. На такую кружку пол чайной ложки льняного семя с кунжутом, а, немножко куркумы, то есть меньше пол чайной ложки, корицы, щепотка и сухого имбиря, тоже порошка. Это все блендером я сделала. Пробуем. Это мякоть этой тыквы. На утро оставлю. На 2 дня разделю. По утру буду пить. 37 лет вообще